Так, ну и остальные видео по Хонде на сегодня. Давайте поднимемся на градусник. На улице у нас 0, 0 градусов. Седаем в машину. Итак, мотор прогретый. Показываю. Мотор прогретый. Холостые обороты. 53 градуса. Было 10 десь, плюс-минус. Ну, холодный воздух был, совсем холодный. И трешки теплый был с центрального, с пассажирской стороны. Даемся тут. 53. И трешки поднимем обороты до 2000. Ну, полторы даже сделаем, а не треба нам 2000. Вот 1500. Вот. Трішки піднімаємо, щоб побіжала нормальна водичка, запрацювала помпа. 60 градусів. 60-61. І сюди на водительську те ж саме. Трішки підняли обороти 60-61. Тобто в машині буде дуже тепло. Це до питання, ефективна ли промивка печки. Звісно, на новій машині можливо буде 70 градусів. Але різниця. Або вы за 1500 промываете печку, або за 7, за 8 меняете радиаторов печки полностью. Вот для наших температур, ну, целком достаточно промыть. Целком достаточно.